Ну что, начал делать портал для камина. Будет внутри стоять камин. Выглядеть будет примерно вот так. Чертеж. Здесь будет полка. Она будет открываться, где будет стоять аппаратура. Ну там Xbox, регистратор на камере, ну и так далее. Значит, собираю с гипсокартона и из профиля. Значит, вот это первый уровень. Я его уже собрал, зашил, дровница. Ну и сейчас пойду дальше. Вот уже было сделано начало трубы. На ней будет висеть телевизор. Ну, раскинута электрика, камера подведена сюда, интернет, ну и так далее. Ну, трубу начал делать, чтобы поставить камин. Значит, вот продолжение камина. Собрал вот такие вот 4 рамки, к ним прикрутил гипсокартон. И водрузил их наверх. Это здесь будет внутри стоять камин. Сделал такое отверстие под провода, выход проводов. Здесь еще будет стоять полка. На этой это будет закрываться крышкой. На ней будет стоять аппаратура. Кому интересно, размеры могу потом скинуть. Ну вот, собрал я с гипсокартона каркас. Ставил уже будущий камин с 3D эффектом. Полочка под аппаратуру, которая будет закрываться. Вот уже начал вырезать полки, будут древесина брошироваться. Вот такая будет мозаика тут с натурального камня, как полочка. Ну и с этой стороны тоже. Вот так он выглядит, пока только из гипсокартона, не шпаклеванный, без уголка. В следующем видео будет уже он, как говорится, полностью в сборе. Как он будет выглядеть, все я буду показывать уже в завершении работы. Там будут розетки, провода. Что, ребята, продолжаю видео про свой камин. Вот так вот он уже преобразился. Значит, что сделано? Покрашены ниши просто белой краской. Положена вот такая мозаика. Это натуральный камень. Вот такой сделан, как бордюрчик. Скрыто акриловым лаком для того, чтобы при затирке коричневым цветом затирка, чтобы она не впитывала в камень, иначе останутся разводы. Значит, сделаны из простой сосны, из щитов. Вот такие полки, выкрашены в цвет, заброшированы. Ну, многие знают, что такое брошировка, не буду рассказывать, под старое дерево. Сделана наверху вот такая тоже пластина, щит, тоже заброширована под старое дерево. И наклеены вот такие уголки в виде фриза. Все, и сюда теперь будет клеиться камень. Вот так вот пойдет камень прямо от самого конца и пойдет дальше. Ну, в следующем видео будет продолжение уже с камнем. Вот общий вид.